У тебя вот сколько носков было за всю жизнь? Естественно, больше сотни? Ну да. Сколько ты сам выбросил? Ну, пару, тройку. Где остальные? Я их ем. Я сдвигаю текст на 0, текст на 0,2 миллионных миллиметров в Word. Весь документ, который я редактировал, 4 часа. Есенин и Маяковский. Все остальные в баре. Что это означает? Улыбающийся смайлик. Он такой милый. Ты умеешь улыбаться? Я подарил папе картонного мистер Бина в полный рост. Теперь отец развлекается, оставляя его в разных частях дома, чтобы напугать маму. Да там, по-моему, любой испугается. Игры делают подростков жестокими. Я, боясь выбрать грубую опцию диалога в игре, думая, что это расстроит персонажей. Блин, такая же завсегда стараюсь отвечать подружелюбнее. Че все пуськи такие? Я че, один всех убить пытаюсь? Попыт нормального? Короче, вот. Мой попыт. О, да.